Слушай море. Слушай радіо. Доброго дня! В ефірі онлайн проєкт подій в третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Сьогодні я буду ведуча радіо зустрічі і мене звуть Ірина Таран. Я представляю громадську організацію Жіночі ініціативи. Сьогодні в нас. Анонсована зустріч її. Анонсувала Чіпчик Олена Григорівна. Вона далі розкаже е, тему, і ми спробуємо обговорити е, ту тему, яку нам е, запропонують лише представлю. Хто сьогодні присутній з нами разом е, з нами сьогодні Руслан Сімєльников, місто Київ? Вітаю вас. доброго дня, е, Євгеній Федічкін із Дворіч... дворічної дворічна Харківської області. Він ну, я сказала. Доброго дня. Також присутній із нами практичний психолог Порятинського центру соціальних служб для сім'ї дітей та молоді Євгеній Максименко. Здравствуйте. Здравствуйте. І з Євпаторії з нами ще Євгенія Сергеївна Карла, Карла, Карланова. Да, доброго дня. І Інститут розвитку креативних технологій представляє Анна Коха, наш незмінний випускаючий редактор. Здравствуйте. Єлена Григорівна, вам слово. Ви хотіли нам рассказать о ситуации, которая сложилась с учебным заведением. Прошу вас, пожалуйста. Спасибо. Добрый день. Я хотела бы, чтобы не занимать эфирное время долго, да. проблема очень серьезная, сделать ссылочку на YouTube заметка под названием «Дети в опасности. Евпатория. Кардиоинтернат». Это получасовой видеофильм обращения. Его желательно посмотреть, найти время, чтобы понять, о чем я хотела бы сказать в программе. И также, чтобы вы поняли, насколько серьезно, насколько легко наших детей могут увести некоторые преподаватели под личиной добрых и порядочных, увести из семьи, увести вообще на страшную стежечку. Просмотрите, пожалуйста, на онлайн креме UA «Крах образования и нравственности. Беспредел в школах» прочитав эту заметку, вы поймете, почему обеспокоены мамы. В нашей школе двое учителей, защищая свои материальные интересы, вовлекли в конфликтную ситуацию детей. Прежде всего, детей-сирот. То есть домашних детей проще уберечь. Забрал после урока, перевел в другую школу. И тем самым можно увести от конфликта, можно спасти. Но остаются детки-сироты, у которых скажем так, годами прививался страх к взрослым этой парой учителей. Им навязывалась мысль, что медики – это убийцы и нехорошие люди, скажем так, мягко, что препараты, а наша школа кардиологического направления и дети проходят реабилитационный курс лечения, совмещая с обучением – что медикаменты принимать нельзя, потому что ты погибнешь, выплюнь и так далее, что фактически <laughs> могло и привести к гибели. Был высокий травматизм на уроках физкультуры, были скрытые травмы, потому что детей запугивали, говорили, если ты скажешь правду учителю или директору другому, значит от тебя отвернется весь класс, ты будешь один, тебе не жить и, и тебе не учиться в этой школе. Вы знаете как факты. Каждое мое слово, оно подкреплено документально. Кабинет директора школы был обстрелян, потому что руководитель нашей школы-интерната пытается пресечь агрессию со стороны этих учителей, пытается защитить детей. Но детвора настолько, знаете, попадает под влияние этих двух учителей, могилка Ирины Петровны и могилка Вадима Владимировича, что крошат все и вся, режется мебель, срываются двери с петель, бойкотируются уроки других учителей. Можно много перечислять. Повторюсь, что каждый факт, он задокументирован. Я не просто голословно озвучиваю это в эфире. Я хочу привлечь внимание взрослых, к проблеме и насилия в семье, и насилия в школе, потому что очень сложно доказать преступление, совершенное против ребенка, потому что ребенок, простивший взрослого раз, он превращается, наверное, автоматически в жертву, и он второй раз боится другому взрослому, который, может быть, поможет ему, услышит его, и он боится открыться. И я, как мама, я чуть не потеряла свою дочь из мягкой пушистой девочки, послушной, она буквально в течение двух недель превратилась в настолько агрессивного подростка. И дело здесь не в переходном возрасте, понимаете. Просто вот несколько звеньев сложилось в цепочку. И когда я поняла, проанализировала всю глубину этой проблемы, я начала бить в колокола, начала расспрашивать других мам. То есть э Преступления такого плана совершали могилка, что от имени детей обращались в различные инстанции, выдавая в заявлениях фамилии этих деток как детей сирот. На самом деле это семейные дети и родители, и эти детки не знали, что от их имени пишутся гнусная ложь. Совершались наезды автомобилями на родителей, которые давали правдивые показания на общешкольных родительских собраниях. То есть как, как, возможно, как, как, же мне, понимаете, вот я очень волнуюсь, извините, я хочу, чтобы все, от кого зависит решение проблемы, и проблема ведь не только в Евпаторийской школе-интернате, это и в других городах, и в селах, и в поселках, где только возможно, может быть такая ситуация. Пожалуйста, взрослые, юристы, правоохранители, не оставайтесь равнодушными, если ваш или чужой ребенок случайно, как бы мимоходом, обращается и какую-то тревожную ситуацию пытается донести до вас. А вы, может быть, по уважительной причине, что очень заняты или какие-то у вас проблемы, вы пытаетесь отмахнуться и сказать подожди через полчаса потом ребенок замкнется и время может быть упущено я Елена Григорьевна, да? я понимаю насколько вам близка эта проблема и вы ви, ви, очень видно даже не как бы мы не видим но в вашем голосе слышно ваши переживания единственное я понимаю что не видя всей картины мы сейчас не можем дать никаких вам ну, да, ничем, чем не можем вам э, помочь в этой ситуации. Я думаю, что каждый, когда просмотрит то тот материал, который вы нам дали, я думаю, будут какие-то практические рекомендации. Но вы сказали очень важную вещь. Сказали о том, что если мы видим детей, мы не должны быть, не должны проходить мимо, потому да. что детей чужих не бывает. Вот вчера да. у нас тоже была передача, когда Говорили о том, что э, украинских детей усыновляют американцы. Вот плохо это или хорошо? На самом деле там будет хорошо, где нашим детям будет хорошо. И опять же повторюсь, чужих детей нет. Абсолютно. Мы не должны проходить мимо чужой боли, тем более если это боль ребенка. Это... Абсолютно верно. Да, я думаю, что мы, когда мы сможем изучить глубже материал, я думаю, что будет да, еще не одна дискуссия. Мы сможем потом больше об этом поговорить. Да, спасибо за то, что существует такая возможность общаться в, он, в онлайн-режиме. Я хочу выразить благодарность Сергею Сухобоченко и тем журналистам, ребятам, которых случайно абсолютно в Симферополе встретила, и они откликнулись на нашу помощь и разместили ролик в Ютубе, Сережа и Кирилл. Большое вам спасибо. И повторюсь, уважаемые взрослые, мы с вами, взрослые люди, у нас есть законодательная база, и у нас бесконечно... огромное множество прав урегулировать любой конфликт. Не Елена вмеш... не Я вам очень благодарна, но э, я хочу лише нагадати, що це був онлайн проект сиді в третьому секторі інститут розвитку креативних технологій та масс медіа Ми обов'язково продовжимо обговорювати ту тему, яку ви затронули. А на сьогоднішній день всіх всім дякую і до нових зустрічей. До побачення. До побачення. Забови. Слушай море, слушай радіо.